Ну вот, сидим возле костерка, уже темнеет. Лариса, помаши ручкой. Игорь, помаши ручкой. Май месяц, очень даже прохладно. Вот, поэтому как бы, ну, пока вот режим еще работает, еще света. Вот, как бы еще видно все наши расклады. Вот. Ку-ку. Вот. Так что вот такие вот дела. Ну, для мая месяца, конечно, для 10 мая довольно прохладно. Вот. Ну, сейчас пойдем в машинку, заведем машинку, печечку включим, будет теплый, будем голенькие спать. И т.д. и т.п. И в общем будет ништяк. Всем привет с Дальнего Востока от лесных братьев.